네, 안녕하세요. 저는 한국에서 온 로얄 마스터 김진순 인사드립니다. Здравствуйте, меня зовут Ким Джин Сун. Я Royal Master из Кореи. 여러분 너무너무 반갑습니다. 정말 카자흐스탄에 처음 왔는데요. 너무너무 멋있는 산이 있는 곳입니다. Я первый раз в Казахстане, и тут удивительные горы. Действительно, здесь самые лучшие пейзажи. 네, 저는 네, 반갑습니다. 네. Спасибо. 저는 애터미를 만나기 전에는 15가지 직업을 가지고 있었습니다. 놀랍죠? До того, как я встретила Атоми, у меня было примерно 15 профессий. Удивительно ведь, верно? 네, 과연 어떤 것을 했을까요? 혹시 아시는 분 계실까요? Попробуйте предположить, какие профессии у меня были. 옷가게를 했을까? 피부 미용실을 했을까? 보험을 했을까? 또 여러 가지 다양한 걸 했을까 생각하시는 분들 계시죠? 네, Наверное, многие могут подумать, что, возможно, я занималась там салоном красоте или же продавала одежду, а может быть, была бы другая работа, например, агент страховки. 여러분들이 생각하는 거 모두 다 해봤습니다. Все, о чем вы думаете, я все попробовала. 그렇지만 15가지 직업을 해봤지만 어떤 것 하나도 저한테 성공을 가져다 준 것은 없었습니다. И несмотря на то, что у меня было столько много профессий, ни одна из них не принесла мне большого успеха. 겨우겨우 먹고만 살았습니다. Я еле-еле успевала покормить себя. 저는 애터미를 만나기 전에 지인으로부터 해모임을 전달받았을 때는 건강 상태가 좋지 않았을 거고요. 또 경제적으로도 상황이 굉장히 안 좋았었습니다. Когда первый раз моя знакомая передала мне химохим, у меня было действительно плохое состояние здоровья, а также плохое состояние кошелька. 애터미를 만나는 것은 참 좋은 일인데 기적적인 일이기도 하지만 그 전에는 꼭 무엇인가 안 좋은 일이 꼭 있었던 것이 여러분들도 다 공통적이시라고 생각합니다. Встретить Атоми — это всегда очень хорошо. Но, с другой стороны, многие могут сказать, что Атоми — это действительно чудо. И у нас есть общая закономерность, то, что до встречи Атоми у всех были какие-то плохие события. 건강을 잃었을 때의 그 모습은 저는 면역이 떨어져서 제가 개인적으로 면역 수치가 다른 정상인보다 많이 안 좋았다고 합니다. Когда я первый раз попробовала химохим, уровень моего иммунитета был настолько низок, что по сравнению с обычными здоровыми людьми в разы у меня отставал иммунитет. 그때 당시 저의 개인적인 건강 상태는 다리가 붓고 살 색깔이 변했으며 열도 많이 올랐습니다. У меня постоянно отекали ноги, цвет лица был все время нестабильный, и всегда я чувствовала слабость. 그때 나의 아는 교회 지인으로부터 저를 해모임을 소개받았는데요. И однажды в церкви мой знакомый мне передал химохим. 저는 해모임을 신뢰하지도 않았을 뿐더러 또 먹고 싶지도 않았습니다. Во-первых, я скажу, что у меня не было никакого доверия к этому БАДу, а также у меня не было никакой, знаете, ожидания, что это как-то поможет мне. 처음 보는 거라 듣도 보도 못하는 것이라 저는 먹지 않으려고 했지만 그 아는 지인이 하나를 딱 까가지고 아까 해모타임처럼 그렇게 저한테 하나를 먹이는 거였어요. Когда меня первый раз предложили попробовать химохим, я вообще-то отказывал. Но знакомый просто взял, открыл саше, и как сегодня у нас был химохим тайм, он просто передал мне его и сказал: попробуй. 정말 그 사람과 나와 신뢰 관계에서 굉장히 친하고 서로가 신뢰했기 때문에 먹은 것이지 정말 먹고 싶은 생각은 1도 없었습니다. И почему, несмотря на то, что я не хотела пробовать химохим, я все-таки выпила, потому что наши отношения исходили из взаимного доверия. 제가 집에 와서 그것을 한 열흘 정도 먹었을 때 제가 건강이 조금씩 회복되는 거였습니다. А потом я узнал, что в течение 10 дней, когда я каждый день регулярно пробовала химохим, я прям почувствовал, что действительно мое здоровье улучшается. 딸이 지금도 병원에서 근무를 하고 있지만 그때 당시 딸이 저를 걱정할 때는 엄마가 혹시나
굉장히 큰 병인 줄 생각하고 저에게 큰 병원으로 오라고까지 할 정도로 아픈 상태였습니다. На тот момент моя дочка работала медицинским сотрудником, и она действительно хотела, чтобы я пошла в большую поликлинику, чтобы меня вылечили. 그렇게 해모임을 먹고 점점 좋아질 때 저는 다시 우리 그 아는 지인을부터 전화를 제가 했습니다. И на тот момент, после 10 дней употребления химохима, я почувствовал улучшение здоровья, я обратно позвонила моему знакомому из церкви и сказала. 저는 계속 그걸 먹기를 그 지인은 권해서 저희가 가족이 남편과 제가 먹었으니까 저는 그때부터 저도 좋아지고 남편도 좋아지는 증상이 있었습니다. Я попросила своего знакомого дать мне еще химохима. После этого моя семья, мой супруг, мои дети начали употреблять его, и мы увидели, как действительно этот БАД помогает нам. 네, 그거 먹고 나니까 좋아지니까 그 아는 그 지인이 저한테 뭐 하자 그래요? 사업하자 그럴까요? 계속 해모임만 먹으라 그럴까요? И знаете, когда я постоянно начал у него просить химохим, как вы думаете, что этот знакомый мне сказал? Продолжай брать у меня химохим, или же он сказал, а ты не хочешь зарегистрироваться? 반응을 보여주세요. Покажите вашу реакцию, как вы думаете? 제가 해모임을 먹고 좋아지니까 이제부터는 해모임을 알아보라고 사업을 해보라고 정말 계속 저한테 1년 정도를 계속 권유를 해보았습니다. И как только мой знакомый увидел во мне, что у меня появилось доверие к продукту, а именно к химохиму, он начал в течение года постоянно предлагать мне, не хочешь зарегистрироваться, не хочешь попробовать бизнес Atomy, и постоянно мне предлагал это. 1년을 제가 사업을 해보자고 권유했지만 저는 네트워크 마케팅이기 때문에 하기 싫었어요. Я долго думал об этом и много сомневался, потому что же это ведь сетевой маркетинг. 네트워크 마케팅은 다 망하는 줄 알았어요. 저는 처음 해보는 거라. Потому что у меня не было никакого опыта сетевого маркетинга, я думал, что если я буду заниматься сетевым маркетингом, то это точно пойдет не на успех. 그렇지만 그때 제가 세미나를 갈 때 저의 상황은 남편이 완전히 사업이 절망 가운데 빠졌을 거고 남편이 또 마음으로도 굉장히 어려운 상태라 남편과 같이 할 수 있는 게 무엇인가 고민할 때였습니다. Но когда я первый раз посетила семинар Atomy, на тот момент, во-первых, бизнес моего мужа пошел очень даже плохо. И не только его состояние бизнеса, но также и ментальное состояние нашей семьи было действительно безнадежное. 제가 첫 세미나에 지금부터 13년 전에 송리산 석세스 세미나 장소를 가게 됐습니다. 13 лет назад я посетил мой первый семинар в районе Сонгли. 그때는 한 3,000명 정도가 모였는데요. Тогда примерно собралось 3000 участников. 지금은 여러분들이 지금 모습들이 제가 봤을 때 카자흐스탄의 모든 사람들은 모델처럼 너무너무 아름답습니다. И на сегодняшний день я вижу всю публику Казахстана, и не только из Казахстана, разных гостей, и я вижу, вы все выглядите как модели. 그때 당시에 송리산의 그 상황은 나이가 드신 많은 분들과 또 모습도 초래했고 이렇게 제가 보기에는 마음이 끌리지 않는 그 사업 설명의 장소였습니다. Потому что, как я помню, 13 лет назад мой первый семинар, который я посетила, там было очень много людей зрелого возраста, очень много людей, которые сомневаются, не хотят, не уверены. И некоторые даже просто так пришли, даже не знают, что это. 그렇지만 제가 1년 정도를 우리가 아는 지인이 스폰서가 저한테 가보자고 해서 그 마음이었기 때문에 마음을 오픈하고 열고 제가 세미나를 듣기 시작했습니다. Но так как в течение года очень даже старательно мой знакомый звал меня и приглашал на этот семинар, я пришла и начала концентрироваться на самом мероприятии. 여러분들 첫 세미나 오늘 처음 오신 분들 계시는데 혹시 오늘 처음 세미나 오신 분 계신가요? Есть сегодня кто-нибудь, кто первый раз посетил мероприятие Atomy? Поднимите руки, пожалуйста. 네네네네네. 네, 축복합니다. 오늘 처음 오신 거 정말 환영합니다. Я вас всех поздравляю и добро пожаловать на мероприятие Atomy. 저도 첫 세미나에 갔을 때 그 마음에 엄청난 충격은 있었지만 마음을 오픈하고 그 강의를 들었습니다. Когда я первый раз посетила семинар Atomy, во мне был большой шок. Но несмотря на это, я пыталась понять, что тут происходит.
그때 당시는 회장님, 박한길 회장님께서 강의를 거의 70% 이상을 혼자 많이 하셨어요. И на тот момент наш председатель и президент и основатель Пак Хан Гиль рассказывал примерно 70% всего лекции, рассказывал только он. 땀을 뻘뻘 흘리면서 우리를 어떻게든지 애터미를 알아보라고, 애터미에서 성공할 수 있다라고 굉장히 강조하시면서 그 강의를 하셨습니다. Он рассказывал со страстью, с уверенностью и пытался сделать максимум, чтобы вам передать смысл атоме. 그 느낌으로 박한길 회장님이 굉장히 선하시고 또 사랑이 많은 사람이라는 것까지 제가 이해하고 들을 수 있었습니다. Тогда я смогла почувствовать и понять то, что наш председатель господин Пахангиль имеет действительно теплое сердце и пытается сделать все ради нас. 회장님의 그 메시지 6시간 정도 하는 그 강의 중에서 저는 하나의 문장을 제 가슴속으로 받아들이기 시작했습니다. И знаете, лекция длилась примерно 6 часов, и одна фраза запомнилась до сих пор. 여러분들도 아실 거예요. 희망이 없을 때 희망을 갖기만 해도 희망이 생긴다 하는 그런 문장을 제가 가슴으로 받아들였습니다. Наверняка вы уже слышали эту фразу. Когда нет никакой надежды, когда у вас нет никакой надежды, единственный способ найти надежду – это найти свою собственную надежду. 저는 그때 당시 경제적으로 굉장히 어려웠고 남편은 정신적으로 많이 아팠고 또 희망이 정말 없었기 때문에 희망이라는 문장을 단어를 하나 딱 갖는 순간 저한테도 빗줄기 하나의 가느다란 빛이 들어오는 것처럼 저는 느꼈습니다. На тот момент у меня и у моей семьи были большие финансовые проблемы, а у моего мужа были ментальные проблемы. И на тот момент все, что мы хотели услышать, это была надежда. 회장님의 강의를 듣고 저는 저녁을 먹고 승급식이 있었어요. После лекции господина Пахангиля у нас был совместный ужин, а после этого началась церемония награждения. 아까 보니까 세일즈 마스터, 다이아몬드 마스터, 또 오토 세일즈 그런 다 승급식이 있었죠. 너무너무 축하드립니다. Я только что видела, как было награждение мастеров продаж, а также бриллиантовых мастеров, а также автоматических мастеров. Еще раз поздравляю вас всех с вашим награждением. 그런데 저는 그때 다 세일즈 마스터, 다이아몬드 마스터, 샤론, 스타 다 있었지만 제 마음으로는 자기네끼리 막 이렇게 각본을 짜가지고 그렇게 하는 것처럼 느껴졌었어요. И когда я первый раз была на церемонии награждения, я думал, что это один большой театр, что все договорились, что существуют мастера продаж какие-то бриллианты, и просто они по очереди выходят и играют маленький спектакль. 근데 맨 마지막으로 로열 마스터 승급식이 있었습니다. Но в самом конце было награждение Royal Master. 근데 그분이 옷을 아주 멋지게 입고 또 5천만 원을 돈 다발을 리본에 묶어서 이렇게 받는 그 모습을 제가 제 눈앞에서 본 거예요. Но знаете, что тогда случилось? Передо мной этот Royal Master вышел на сцену, ему дали на руки букет из $50 000, он был одет действительно красиво. 근데 그분이 하시는 말씀이 본인은 오늘 현재 3년이 됐는데 3년밖에 안 됐대요. 그런데 5천만 원을 받는 그 모습을 제가 보니 이런 직업이라는 게 세상에 어떻게 있을 수 있을까? 저는 굉장히 의심을 하면서 또 보면서 또 이게 기쁨에 같이 동참을 했습니다. У меня был сначала шок и радость, потому что он сказал, Royal Master, что он добился этого в течение 3 лет. А потом я начал думать, что это за профессия такая, что ты за 3 года можешь добиться таких успехов и получать $50 000. 만약에 저 여자분이 진짜 3년 안에 5천만 원을 받았다면 나는 과연 어떻게 할까? 나는 과연 할 수 있을까에 대해서 생각을 비교하기 시작했습니다. И тогда я задумалась, а я тоже смогу за 3 года заработать $50 000, как этот Royal Master? 그분은 저보다 나이가 조금 많아 보였고 저보다 좀 키도 커 보였고 또 성실히 했다면 저도 성실히 할 자신도 있었습니다.
И на тот момент я думала, то, что этот Royal Master, он немножко старше меня и немножко выше меня, но несмотря на это, я такой же трудолюбивый человек, как она, и я, возможно, сделаю даже лучше, чем она. 결정적으로 그 여자분보다 제가 조금 이뻤습니다. Но самое главное, я была чуть-чуть красивее, чем она. 그래서 제가 감사합니다. Спасибо. 그래서 제가 나도 3년만 열심히 해서 저 여자분하고 똑같이만 할 수만 있다면 정말 끝까지 한번 결단을 해보리라 라고 생각을 하고 제가 결단을 하게 된 시간이었습니다. И этот момент был моим моментом решения. Я тоже 3 года буду стараться изо всех сил, чтобы достичь такого же уровня и такого же результата. 1년 동안 저를 아무리 꼬셨고 저를 알아보라고 해보라고 했지만 세미나에 한번 딱 가서 보고 제 눈으로 확인하고 나서 결단을 하게 된 것입니다. То есть в течение года мне пытались как-то навязать какие-то мысли, пригласить, сделать, подписаться, но всего лишь это посещение одного семинара заставило меня действительно задуматься об Атоме и начать этот бизнес. 그래서 저는 남편과 저랑 손을 잡고 우리 한번 3년만 미쳐보자. 3년만 끝까지 한번 해보자. 어떻게든지 해보자. 이러면서 제가 결단을 하고 비가 오는지 눈이 오는지 추운지 더운지 모르고 열심히 했습니다. И тогда я сказал своему супругу, давай 3 года, просто сойдем с ума и будем заниматься только бизнесом Атоми. Сделаем абсолютно все. Неважно, зима или лето, дождь или солнце, только будем заниматься этим бизнесом. 그랬는데요. 그렇게 열심히 결단하고 정말 잘해보겠다고 열심히 아침 8시에 출근을 해서 밤 10시, 11시까지 계속 애터미 일을 1년 반 정도를 열심히 했는데도 불구하고 Начиная с 8 утра и до 11 вечера, до 11 ночи я занимался только бизнесом Атоми. И знаете, какой у меня тогда был доход после 1,5 года? 제가 3년 안에 5천만 원을 벌겠다라고 생각하고 일을 했잖아요. 그런데 1년 반이 지나도록 저는 제 수입이 150만 원밖에 되지 않았어요. Но после 1,5 лет работы Атоми, несмотря на то, что я с утра до вечера работала, мой доход был всего лишь $1500 в месяц. А я же ведь хотела $50 000 за 3 года. 제가 아침에 출근해서 구호를 외칠 때 지금은 사원을 외치잖아요. 사원을 외치는데 그때는 사원을 제가 몰라서 그냥 3년 안에 5천만 원을 3년 안에 5천만 원을 그걸 외치고 마인드 컨트롤을 하기 시작했습니다. Вы все знаете, что в нашей компании существует девиз. Но на то время я не знал, что такое девиз, и не выучила его. У меня был свой собственный девиз. За 3 года $50 000. За 3 года $50 000. И каждое утро я вставала и говорила себе и вокруг людям. За 3 года $50 000. 감사합니다. 그렇게 열심히 했는데 그렇게 비가 오는지 배가 고픈지 아무것도 모르고 부부가 동시에 정말 열심히 했음에도 불구하고 1년 반이 지나도록 오토 판매사가 되지 않은 거였어요. И знаете, через 1,5 года, несмотря на то, что в голод, в дождь, и как бы тяжело не было, я старалась изо всех сил. Но несмотря на это, я даже не могла стать автомастером. 왜 안 되는지를 도대체가 알지를 못하는 거예요. Я никак не могла найти причину, почему же у меня не получается. 곧 되겠지. 이렇게 하면 될 거야. 저렇게 하면 되겠지라고 저희가 혼자 그냥 내 생각대로 열심히 했던 그 기억을 가지고 저는 스폰서와 상담을 하기 시작했습니다. И знаете, я подошла к спонсору и сказала то, что я попробовала все. И вот так я попробовала, и вот так попробовала. Эту идею попыталась реализовать, и другую. Но у меня не получается, спонсор. Подскажи, что же мне делать? 저희 스폰서는 저희는 그때 사업하고 있는 장센터가 성남의 분당이라는 곳에 사무실이 있었는데요. 저희 스폰서님은 제주도에 계셨어요. На тот момент мой спонсор находился в районе Пунданг, это под Сеулом, а я находилась в острове Джеджу. 제주도에 계셨기 때문에 분당까지 오실 수 있는 상황이 되지 않아서 저희랑 긴밀하게 상담을 잘 그동안 못했던 것 같아요. И ввиду того, что была большая дистанция между мной и им, нам очень тяжело было коммуницировать.
그래서 모처럼 분당에 오셨길래 제가 혼자 자랑을 막 했습니다. 이렇게 열심히 했고 이렇게 잘했고 이렇게 했습니다라고 자랑을 했는데 왜 안 될까요를 물어봤을 때 스폰서가 하시는 말씀은 И знаете, наконец-то случилось, мы смогли встретиться уже в офлайне. Уже встретились, и я начала хвастаться. Слушайте, мой дорогой спонсор, я попробовала и вот так, и вот так, и вот так, но у меня не получается. В чем же проблема? Могли бы подсказать? 저에게 나보고 혼자 회원을 가입하고 혼자 매출을 하고 혼자 물건을 전달하고 혼자 했다고 저한테 지적을 했습니다. И знаете, что мой спонсор сказал? Он сказал вот так: вот ты постоянно говоришь, я сделала вот так, я сделала вот так, я попробовала вот так, я придумала вот это. Вот в чем твоя проблема. 애터미의 진정한 이건 네트워크이기 때문에 나의 좌측에 2명, 우측에 2명을 제가 같이 일을 해서 같이 손을 잡고 같이 해야 됨에도 불구하고 저는 혼자 했다는 것이 굉장히 크게 저한테는 찔림을 당하고 저는 그때부터 변화되기 시작했습니다. Atomi — это сетевой бизнес. У нас с правой ветки должно быть 2 человека, и с левой ветки должно быть 2 человека. В слове «команде» нет буквы «я». 저는 그래서 1년 반까지 150만 원이었는데 그렇게 상담을 받고 나서 어떻게 해야 되느냐. 소그룹으로 파트너들, 꼭 파트너라기보다 소비자 그룹을 만들고 소비자 그룹을 또 만들어서 소비자끼리의 그 그룹을 여기저기 항상 그 중에서 리더감을 센터에 붙이면 훨씬 빨리 능률이 오른다라고 저한테 상담을 해주셨습니다. И мой спонсор сказал поступай следующим образом. Сделай группировку из потребительского состава, раздели их на несколько групп, а потом попробуй найти из них человека, который мог бы стать лидером, а потом прикрепляй этого лидера к образовательному центру. 그랬더니요, 진짜로 제가 그때부터 6개월 정도 지났을 때 혼자 하는 게 아니고 소비자 그룹 중에서 리더감을 찾아서 제가 컴퓨터가 없는 사람한테는 컴퓨터도 가져가서 가르쳐주고 매출하는 방법도 가르쳐주고 또 회원을 등록하는 방법도 가르쳐주면서 같이 6개월을 열심히 그룹으로 저희가 일을 하기 시작했습니다. И как мне спонсор подсказал, я начала работать. Собрала людей, сделала группы, находила людей, обучала их. У кого не было ноутбука или компьютера, я сама доставала ноутбук и компьютер для него, а также учила, как регистрировать. И мы уже работали вместе, как одна команда. 그렇게 혼자 할 때는 판매사까지밖에 못하지만 제가 우측에 2명, 좌측에 2명을 데리고 같이 기본으로 열심히 했더니 제가 그 6개월 정도 지난 다음에는 팀장이 됐고요. 수입은 300만 원까지 됐습니다. И знаете, после того, как всегда, когда я одна работала, я не могла выйти на уровень выше мастера продаж. Но после консультации с моим спонсором и после того, как я начала реализовывать его советы, я могла достичь легко бриллианта. 그게 아마 제가 지금 단어를 그때는 몰랐지만 지금 생각해보니 완벽한 오토 판매사였던 것 같습니다. Тогда еще не было такого деления, скорее скажу так, что я был абсолютным мастером автопродаж. 오토 판매사가 완벽하게 되다 보니까 분명히 좌측에도 파트너가 있고 우측에도 파트너가 있어서 같이 또 열심히 6개월 가까이를 같이 뛰었더니 이번에는 수입이 500만 원까지 됐습니다. А потом еще раз вместе с моей командой мы начали работать 6 месяцев более плотно, и мы могли достичь следующего уровня. 네, 열심히 했습니다. 왜냐하면 조직을 키우는 방법을 그때 알았거든요. Мы действительно очень много трудились, а также я научилась понимать, что такое организация. 그랬더니 저한테 한 3년, 처음 시작하면서부터 3년 한 6개월이 지나고 7개월, 8개월쯤 됐을 때 리더스 클럽에 들어가게 됐습니다. И после того, как я начала бизнес Atomi, прошло 3,5 года, и тогда я вошла в лидерский клуб. 감사합니다. Спасибо. 그런데 제 생각에 욕심에는 저는 3년 안에 제가 얼마를 벌겠다 그랬어요? 5천만 원을 벌겠다고 계속 주장하면서 일을 했잖아요. Но, знаете, я не была довольна. Я хотела еще больше и больше, ведь я же каждое утро говорила, за 3 года $50 000.
그런데 그때 3년 반, 4년이 가까이 될 때에 겨우 리더스 클럽에 들어간 거라 저는 마음에 성이 차지 않았어요. И знаете, действительно, во мне, в душе был какой-то большой камень. Мне это не нравилось. Я обещала себе за 3 года, но прошло уже почти 4 года, и я до сих пор не достигла этого уровня. 네, 저는 일을 시작하고 나서 한 1년 조금 지나서 한 2년 안 됐을 때 제가 형제들이 이렇게 다 모여서 꿈을 발표하는 시간이 하나 있었습니다. Знаете, однажды у нас в семье была такая общая семейная встреча, и мы говорили, у кого какая мечта. 저는요, 지금 형제 중에서 제가 5 형제가 있는데 한 사람이 지금 현재 미국에서 살고 있고 하나는 그때 당시에 유럽에서 살았습니다. 5 형제가 중에서 다 모일 수 있는 일이 많지가 않았지만 그때 제가 제주도로 여행을 형제들 다 부부가 같이 엄마를 모시고 제주도로 여행을 갔던 기억이 납니다. Я помню, на тот момент мы были в острове Джеджу. Для нас, для нашей семьи, очень тяжело собраться в одном месте, так как один из моих братьев живет в Америке, а одна из моих сестер живет в Европе. 네, 그때 제주도 가서 형제들끼리 이제 모여서 밥도 먹고 맛있는 회도 싱싱한 거 먹고 또 누구는 와인도 먹고 누구는 맥주도 먹으면서 같이 한마디씩 순서에 따라서 한마디씩 한 적이 있어요. И у нас был большой праздничный стол, у нас было очень даже много разных деликатесов, мы пили вкусные напитки, и тогда мы по очереди говорили о своей мечте. 제 차례가 됐습니다. 제가 벌떡 일어나서 얘기했어요. 오늘 모처럼 형제가 5명, 10명, 부부까지 10명, 엄마까지 11명이 모여서 이렇게 제주도 와서 너무너무 기분이 좋은데 내가 앞으로 5년 뒤에 여러분들을 다 모시고 같이 하와이 크루즈를 같이 가겠습니다. 라고 선포했어요. И тогда я сказала перед всеми людьми, это были мои братья и сестры, их супруги, примерно 10 человек у нас было. И когда настала моя очередь, я резко встала и сказала, что через 5 лет я возьму вас всех, и мы полетим в Гавайские острова. 제가 15가지 직업을 아까 했다고 말씀드렸었죠. 15가지 직업을 하는 동안에 모든 일이 찌질이하게 궁상스럽게 뭔가 잘 풀리지 않은 그런 누나와 그런 동생이 하와이 크루즈를 공짜로 데려간다고 하니까 그 사람들이 다 박수를 쳤습니다. И знаете, для моей семьи, для моих старшего брата и сестры и младших, это выглядело достаточно странно, потому что у меня было до этого 15 профессий, ни одну из них я не смогла преуспеть, и возможно, они подумали, она же всегда не преуспевала, как она это сможет сделать? Я не верю. 그때 박수 한번 쳐보시겠습니까? Может быть, 아плодисменты? 네, 감사합니다. Спасибо. 그때 당시에 박수를 친 형제들의 그 마음속에는 저 누나가, 저 동생이 저것을 꼭 이뤄낼 것 같지는 않았지만 공짜로 시켜준다고 하니까 와인 한 잔 먹은 김에 그냥 박수를 쳤던 것입니다. И на тот момент, когда я сказала о своей мечте, не все, так скажем, хлопали. Некоторые все же хлопали. Но не потому, что они действительно верили, что это будет, а только потому, что была хорошая атмосфера, и можно просто бесплатно куда-то полететь. Это же ведь здорово, и они просто похлопали меня. 감사합니다. 저는 그때부터 5년 뒤에 진짜 하와이 크루즈를 같이 형제들이랑 가려고 매번 선포했습니다. 또 석세스 세미나 형제들이 모였을 때도 선포하고 또 우리 파트너들하고 인생 시나리오 쓸 때도 또 선포하고 센터에서 강의할 때도 또 선포하고 계속 저는 하와이 크루즈를 꼭 가겠다라고 선포했습니다. И знаете, каждый раз, когда я встречался со своими партнерами или спонсорами, или очередная встреча с друзьями, или с семьей, или на сцене на Академии успеха в Корее, я всегда заявляла, через 5 лет или через несколько лет я обязательно со всей своей семьей полечу на Гавайские острова. 네, 아까 우리 로얄 마스터께서 인생 시나리오를 발표했잖아요. 그런데 저는 진짜 인생 시나리오 중에서 여행이라는 부분에서는 어떻게든지 그걸 도달하려고 저는 안간힘을 쓰면서 날마다 내 자신 스스로에게 나는 하와이 크루즈를 꼭 가야 돼. 이렇게 선포했습니다.
До этого роял-мастер Ирина Курбангалеева рассказала нам, как заполнять жизненный сценарий. И у меня тоже был тот момент, когда я записывал жизненный сценарий, и тогда я думал только об одном – Гавайские острова, Гавайские острова. 여러분들도 인생 시나리오 쓸 때 나 자신만을 위해서 집을 사겠다, 차를 사겠다, 현금을 모아두겠다 이런 것도 좋지만 그냥 남을 위해서 이웃을 위해서, 가족을 위해서 선포하는 것이 더 저는 중요하다라고 저는 오늘 말씀드리고 싶었습니다. И я бы хотела сказать вам одно, что действительно мне помогло. То, что когда вы заявляете для ваших соседей, ваших друзей и пытаетесь раздать вашу собственную любовь через призму вашей мечты, это действительно помогает вам идти вперед. 저는 정말 어느 날은 힘들었고 어떤 날은 이게 과연 이루어질까? 이렇게 마음속으로 어려운 일도 많이 있었지만 꼭 가야 된다는 하와이 크루즈를 가야 된다는 생각으로 저는 그것을 계속 목표로 삼았었습니다. И несмотря на всякие невзгоды, когда было все тяжело, я всегда все равно не отставал от своей мечты и всегда держала в голове: я пойду на путешествие вместе со всей своей семьей на Гавайские острова. 제가 5년 뒤에 하와이 크루즈를 갔다 왔을까요? 안 갔다 왔을까요? А теперь вопрос для публики. Как вы думаете, через 5 лет я смогла путешествовать со всей своей семьей в Гавайские острова? 네, 사진 한번 보여주시겠어요? Давайте я покажу немножко фотографий. 네, 이렇게 포멀 드레스를 한국에서부터 빌려가지고 가서 이렇게 큰 등치가 저런 옷도 입었고요. 또 이거는 하와이 복장으로 티셔츠랑 이런 걸 다 같이 맞춰서 사서 입고 저렇게 사진을 찍고 형제와 엄마와 같이 사진을 찍었습니다. 제가 이렇게 엄마랑 같이 맨 앞에 계신 분이 엄마인데요. 저 엄마가 너무너무 감사해하고 정말 기쁘다 그러고 또 그날 하와이 크루즈 그 배 안에서 저희가 추석이 가까웠을 때 같이 갔기 때문에 예배를 드렸어요. 추석 예배를 드렸습니다. 아버지 추도식을 했죠. Как вы видите на фотографии, это все наше семейство. Мы вместе собрались в центре. Вы можете вместе со мной видеть мою маму. И она действительно заплакала, когда узнала, что она смогла реализовать свою мечту, то, что она заявляла всегда. 그럴 때 그 엄마가 저한테 너무너무 진순아 수고했다. 너무너무 그동안 애썼다. 그러면서 저를 꼭 안아주셨어요. И тогда моя мама мне сказала: Джинсун, ты действительно очень старалась, и ты действительно добилась того, чего ты хотела. Ты большой молодец. 제가 말씀드리려고 하는 요지는 꿈을 시각화할 때 나 자신을 위한 것도 있지만 이웃을 위해서, 가족을 위해서 한다고 하면은 꼭 지켜야 된다고 하는 그 생각이 있기 때문에 목표를 향해서 달려나갈 수 있다라고 생각하는 것입니다. Что я хочу этим сказать? Заявляя свою мечту другим людям, вы начинаете ставить это превыше всего и не забывать о нем. Поэтому заявляйте о своих мечтах. 저는 지금은 카자까지도 처음 와봤지만 이거는 지금 사진은 저희 사위와 딸과 저의 스타마스터 승급식을 괌으로 갔었거든요. 그때 찍은 사진이고요. 요거는 지난 유럽에 오프닝 할 때 제가 갔었던 사진이고요. 그다음에 요거는 우리 여기 파트너들 유럽에서 파트너가 나왔어요. 그래서 유럽에서 독일에서 다이아몬드 마스터가 2명이 개인적으로 있습니다. 뿐만 아니라 여기는 태국 파트너가 지금 스타 마스터가 3명 있고요. 또 저희는 일본에는 저희 파트너가 크라운 마스터가 있고 또 로얄 마스터가 6명이 있습니다. 그렇게 저는 이것도 일본인데요. 저는 엄청난 많은 외국의 파트너가 많이 있습니다. 제가 지금 왜 외국을 이렇게 많이 얘기를 하느냐 하면 저는 외국의 파트너가 많다는 것을 자랑하려고 하는 게 아니고 일본에 개척할 당시에 얼마나 어려웠는지를 여러분들에게 말씀드리고 싶었습니다. Первые фотографии были где Гуамские острова. Это было мое награждение Стармастера. Я смогла позвать свою дочку, ее мужа, а также всю свою семью, и мы вместе посетили Гуамские острова. Следующая фотография – это Европа. Когда мы открывали наш филиал в Европе, меня пригласили как лидера из Кореи, и мы также посетили. Также следующая фотография была в Германии. Там у меня моих личных 2 бриллиантовых мастера. А также, когда только в Японии открывался филиал, я тоже посетила японский филиал и начала там свой бизнес, и начала создавать свою структуру и ветки.
저는 일본에 한 사람을 찾기 위해서 남편을 그때 당시에 저희 돈이 없었고 힘들었을 때인데 남편을 일본말을 잘한다는 이유로 일본을 가라고 제가 막 밀어 제꼈습니다. Когда первый раз мы посетили Японию, не мы, а мой муж. Знаете почему? Потому что мой муж умеет говорить на японском. И на тот момент у нас не было достаточно денег. Я просто сказала мужу, ты должен полететь в Японию и начать свой бизнес там, потому что ты знаешь японский. 일본에는 남편과 지금 그 나의 파트너 크라운 리더스 클럽에 들어가 있는 크라운 마스터 문종식 이 사람을 만날 때 저의 남편은 돈이 없어서 교회 바닥에서 잠을 보름간 자면서 방석 깔고 또 먹을 게 없어서 비비크림 하나 팔아서 빵 먹고 선크림 하나 팔아서 국수 사 먹고 이랬던 시절도 있었습니다. Когда мой муж первый раз полетел в Японию, у него не было достаточно денег. Поэтому знаете, где он жил? Он жил в церкви, и он спал там. Просто взял, постелил на пол ковер и спал там. И знаете, как он питался? Так как денег не было, продал один кушон, купил хлеб. Продал один витамин, потом скушал рамен. И вот так он выживал там до того момента, как он встретил именно того человека. На сегодняшний день это краун-мастер Мун Джонг Шик. 감사합니다. 여러분들 지금 일하시면서 조금 힘들고 좀 어려운 문제에 지금 직면해 계신가요? Иногда, наверное, во время вашего бизнеса Atomy вы, наверное, встречаете невзгоды. 네, 어려운 문제가 없이 성장하는 것은 성공하는 것은 없습니다. Но знаете, не бывает никакого успеха без неудач, без провалов. Вы же согласны с этим? 맞아요. 감사합니다. 어려운 것을 극복하고 또 나가고 도전해서 새로운 길로 나갈 때 성공이 저한테 다가온다는 것을 저는 알고 있습니다. И знаете, успех подходит к вам только тогда, когда вы переживаете, когда вы побеждаете ваши страхи, проблемы и провалы. 여러분, 로얄 마스터 제가 배지를 달고 왔는데요. 로얄 마스터가 부러우시죠? Сегодня вы можете у меня увидеть значок Royal Master. Вы завидуете этому? 감사합니다. 로얄 마스터가 제가 되기까지는 한 7년 정도 걸렸거든요. 근데 아직 크라운 마스터는 안 됐지만 저는 곧 되리라고 봅니다. 그런데 그 로얄 마스터가 되기 위해서 저는 뛰었어요. 분명히 뛰었습니다. 그렇지만 하루아침에 되지 않더라고요. На сегодняшний день, чтобы достичь ранга Royal Master, мне потребовалось 7 лет. И знаете, когда первый раз я только начала бизнес, я просто прыгнула, я просто начала свое собственное приключение. 결코 가는 길이 멀고 험할 수도 있지만 못 갈 것은 아무것도 없다는 걸 여러분이 아셨으면 좋겠어요. Хотела бы просто сказать вам, что ничего не бывает за один день. И чтобы добиться цели, должен быть определенный опыт и неудача. 나 혼자 할 때는 판매사 하겠죠. 하지만 두 명씩 해서 팀장 가야 되고 또 12명이 세일즈 마스터가 있어야 샤론 로즈 마스터 가고 36명의 세일즈 마스터가 있어야 스타 마스터가 가고 108명의 세일즈 마스터가 있어야 로얄 마스터가 갑니다. И как я до этого говорил, чтобы выйти на более высший уровень, вы не должны работать один. С левой и с правой стороны по 2 человека должно быть. И чтобы выйти на следующий уровень, уже должно быть 12 людей, 12 участников, а уровень выше 36, а еще выше 108 участников. 성공이 하루아침에 되진 않지만 오늘 하루의 성장을 위해서 여러분들이 같이 움직이고 같이 뛰면서 같이 연합하고 같이 작전을 짠다면 성공 못할 일은 없다고 생각합니다. И чтобы преуспеть в чем-то, для начала должно быть развитие. А чтобы было развитие ежедневное, каждый день, вы должны быть вместе, быть одной командой, придумать стратегию, как идти, куда идти, и насколько это важно для всех вас. 오늘 하루 성장을 위해서는 한 사람을 더 만나야 되고 그 한 사람을 만난 사람과 매출을 일으켜야 되고 또 한 사람 만난 사람을 떠나서 같이 연합해야 되고 또 같이 작전도 짜야 된다는 것입니다. Каждый день вы должны встречать еще одного нового человека и говорить ему, как развиваться, как приносить доход, объяснять ему все. 우리는 애터미는 혼자 하는 사업이 아니에요. 아시죠?
Наш бизнес Atomy — это не бизнес для одного человека. Это бизнес, который делается в команде. Вы согласны с этим? 감사합니다. 연합하는 사업이고 팀 사업이에요. 그러니까 연합한다는 것은 여러 명이서 같이 한 마음 한 곳을 보면서 같이 뛰어가는 겁니다. И наш бизнес, я сказал, что это командный бизнес. Что это означает? Что у нас одно большое направление, одна большая цель, куда мы все вместе стремимся. 여러분들 연합한다는 게 쉽지 않은 거 아실 거예요. Я знаю, вы все знаете, это действительно тяжело всем собраться и стать одной большой командой. 왜 쉽지 않을까요? Почему это тяжело? 마음이 다 달라요. Потому что у всех на уме на самом деле может быть что-то другое. 나이가 다 달라요. У всех разный возраст, 또 살아온 인생이 다 달라요. а также багаж жизненного опыта тоже разный. 정말 다양한 사람이 모입니다. Самые разнообразные люди собираются в одну команду. 다양한 사람이 모여서 하나로 가기가 쉽지 않더라고요, 저는. И знаете, на своем собственном опыте я могу сказать так, что это действительно тяжело собрать всех разнообразных людей и идти вместе в одну сторону. 그래서 우리 애터미는요, 긍정적인 사람, 적극적인 사람, 뭔가를 대가를 지불하는 사람만이 갈 수 있다라고 들었습니다. И знаете, я слышала так, что бизнес Atomy — это для тех людей, кто готов чем-то жертвовать, кто готов идти вместе с другими людьми и кто готов действительно преуспеть. 그래요. 파트너가 저보다 더 잘난 사람이 나올 수도 있거든요. 그런데 그 파트너가 잘난 사람이면은 또 좀 강해서 나의 말을 안 들어요. Бывает такое, то, что мой партнер еще больше преуспеет, чем я, или его жизненный опыт был намного богаче, чем я, и он не хочет слушаться своего спонсора. 혹시 그런 경우 있으신가요? У вас был такой опыт, может быть? 내 파트너가 나보다 똑똑해서 말을 잘 안 듣는다. 이런 경우 없어요? 카자흐스탄은? А в Казахстане не было ни у кого такого опыта, что мой партнер намного умнее меня и не слушается меня, например. 조용한 거 보니까 한 사람 딱 손들었는데 이렇게 카자흐는 너무 연합이 잘 되나 봐요. Я вижу, что не все соглашаются с моей мыслью. Видимо, в Казахстане вы действительно умеете сплачиваться в одну большую команду. 네. 여러분들 칭찬한 거예요. Да, это комплимент для вас всех. 근데 저는 제 개인적으로는 저는 이제 아줌마잖아요. 아줌마. 나이도 많아요. 지금 내년 후년이 70이에요. 나이가 제가 많아요. 그런데 저의 파트너들이 저를 보고 아줌마 같다고 얘기를 하는 거예요. Ну, понимаете, я всего лишь что тетя. Уже через пару дней мне будет 70 лет. И мне действительно тяжело всех собрать. 15가지 직업을 저는 나름대로 혼자 하는 사업을 잘했지만 여러 명이서 같이 하는 사업을 안 해봤기 때문에 그거를 끌고 나가는 리더십에 약간 저한테 부족한 게 있었나 봐요. Несмотря на то, что у меня было 15 профессий, все эти профессии я делала в одиночку. Поэтому, когда мне пришлось создавать свою собственную команду, как лидер у меня не хватало много качеств. 근데 파트너가 보기에는 아줌마 스타일, 아줌마가 그냥 좋은 게 좋은 거야, 그냥 좋은 게 맨날 이런 식으로 일을 그렇게 풀었다고 저한테 지적을 하면서 그렇게 하면 정으로 풀면 안 된다라고 저한테 지적을 해주셨습니다. И однажды мой партнер мне сказал, то, что ты ведешь себя как тетя, и твой образ ведения бизнеса тоже как тетя. Как-то не совсем серьезно. 그러니까 비즈니스는 비즈니스로 풀어야 되는데 옛날 아줌마 스타일, 정으로 문제를 풀었기 때문에 그런 지적을 제가 당했다고 저는 생각을 합니다. И на тот момент я чувствую, что мне так сказал мой партнер, возможно, потому что я должна была относиться к работе только как к работе. А так как я кого-то там полюбила, хотела помочь еще, и были какие-то внутренние личные отношения. 그렇지만 저는 장점이 있었어요. Но несмотря на это, у меня был свой плюс. 많은 사람 얘기를 잘 듣고 그럴 수 있다. 맞아, 그럴 수도 있겠구나. 라고 받아주는 호응도를 제가 계속 보여줬습니다. Я умела слушать, выслушивать людей и их проблемы, соглашаться с ними и пытаться как-то помочь на личностном уровне.
저는 강한 거는 부러지지만 저같이 유연하게 이렇게 부드러운 것은 많은 것을 흡수할 수 있었기 때문에 제가 이 자리까지 온 것이라고 저는 생각을 합니다. Когда стержень крепкий, он может сломаться. А когда вы имеете гибкость, то вы можете принять всех. Я считаю, это был как раз-то мой плюс. 네, 감사합니다. Спасибо. 저는 그리고 여러분들한테 오늘 말씀드리고 싶은 것은 자기 스스로가 나도 성공할 수 있어 라고 자기 자신을 신뢰하는 그런 마음을 정말 가졌으면 좋겠습니다. Поэтому сегодня я бы хотела вам сказать одно. Вы должны больше доверять себе и больше слушать свой собственный голос. 내가 과연 샤론이라도 될까? 내가 과연 로얄 마스터까지 갈 수 있을까? 내가 과연 임페리얼은 더더욱 갈 수 있을까라고 그런 걱정은 하지 않기를 바랍니다. И я надеюсь, что у вас не будет такого, что вы будете сомневаться в себе. А могу ли я стать Шаронской розой? А могу ли я стать Стар-мастером или Роял-мастером? 왜 그러냐? 물건이 정말 좋고 물건이 정말 싸기 때문에 우리는 소비자만 내 주위에서 만들어서 소비자 중에서 리더를 한 사람 찾아가는 그런 사업을 하기 때문에 누구나 다 성공할 수 있다는 것입니다. Так как у нас действительно хорошая продукция, абсолютного качества с абсолютной ценой, то у нас намного легче работать. Мы просто подходим к людям, объясняем нашу продукцию, и они влюбляются, и ваш бизнес идет на ура. 나는 꼭 성공할 수 있어. 나는 해내고야 말 거야 라고 그런 강한 나를 신뢰하는 그런 생각이 제일 중요하고요. Я считаю, самое важное, чтобы вы доверяли самим себе, чтобы шум вокруг вас не заставлял вам потерять ваш личный голос. 제가 또 중요하게 여기는 거는 다 여러분 알아. 회사가 진짜 훌륭하잖아요. Так как наша компания действительно отличная, 우리 회장님 잘생기기도 했지만 능력도 있으시죠? наш господин Пахангил не только красив, но также и умен. 대답. Где реакция? 네. 그러면 제품은 너무너무 좋잖아요. 그렇죠? А также у нас продукция идеальная. 네. 또 우리 회사에 정의로운 보상 플랜. 얼마나 훌륭한 보상 플랜. 세상에서 없는 아무도 그런 회사를 갖지 않는 정말 가입비도 없고 진입비도 없고 추천성도 없고 이런 아무것도 없는 이런 정말 훌륭한 정의로운 보상 플랜을 가졌다는 것이 여러분들 정말 천운입니다. А также у нас справедливый маркетинг-план, а также справедливое вознаграждение. А также мы не платим ничего при регистрации, нет минимального объема продаж и покупки. Наша компания действительно отличная, и это большое чудо, что вы ее встретили. 네, 네. 맞아요. 애터미는요, 회사가 굉장히 정확하고 정직하고 또 카자흐스탄 매출이 해마다 30%, 50%씩 성장하고 있고 또 제품도 좋지만 또 리더가 갖고 있는 여기 마인드가 좋기 때문에 얼마든지 회사는 성장할 것입니다. И учитывая все вещи, которые я сказала, а также добавим к этому, что действительно компания отличная, и филиал в Казахстане растет каждый год, доходы добавляются каждый год по 30-40%, и также тут очень даже сильные, мощные лидеры, Казахстан точно должен преуспеть. 그래. 네. 지금 여기에 카자흐스탄의 리더들이 많이 나오신 거로 제가 알고 있어요. 리더스 클럽, 로얄 클럽, 클라운 클럽 많이 나오셨습니다. Я знаю, что сегодня, на сегодняшнем мероприятии очень даже много лидеров из Казахстана. Лидерский клуб, Краун клуб, Роял клуб. 하지만 여러분은 내 자신 각자가 과연 해낼 수 있을까라고 하는 굉장한 큰 각오와 큰 결심을 여러분들이 결단을 하시기를 바랍니다. Я бы хотел, чтобы каждый из вас внутри, у вас у всех была решимость, что вы точно сможете преуспеть в Атоме. 우리 성공하려면 어떻게 해야 된다 그래요? 성공하려면? Что нужно для того, чтобы преуспеть? 오토 판매사라는 것을 완벽하게 우리 회사는 성공자라고 얘기하죠. 오토 판매사를 만들어서 그런데 어떤 순서대로 가요? 성공의 8단계라는 순서대로 오토 판매사 방향으로 가면 되는 거 아시죠?
Вы, наверное, все знаете, чтобы преуспеть в компании Atomy, очень даже важно стать автомастером и иметь автомастеров. Наверное, вы знаете 8 шагов успеха, лекцию от мистера Пакхангеля. 네, 네. 저희 여러분들 오토 판매사라고 하는 것이 처음 오신 분은 저게 무슨 소린지 잘 이해를 못 하실 수도 있어요. Наверное, те, кто первый раз пришли на наше мероприятие, могут не понять, что такое автомастера. 아까 직급을 설명할 때 잠깐 나온 얘기지만 판매사라고 하는 것을 자동으로 오토로 간다는 뜻이에요. Это означает, что вы подтверждаете ежемесячно ваш статус мастера продаж, уже автоматически. 그러기 위해서는 오토 판매사를 가기 위해서는 내가 소비자, 오토 소비자가 많이 있어야 된다는 것을 여러분들이 오늘은 처음 오신 분은 알고 가셨으면 좋겠습니다. А чтобы стать автомастером, у вас должен быть, так скажем, автопотребитель, который автоматически всегда будет у вас приобретать товары. 오토 소비자라고 하면 나부터 오토 소비자가 되는 거예요. 내가 혼자 스스로 물건도 사고 매출도 올리고 또 회원가입도 하고 또 누구한테 전달도 하고 이렇게 하면서 하는 것을 오토 소비자라고 합니다. Автопотребитель – это тот человек, который сам для себя регулярно покупает, сам заинтересован во всем этом и имеет большой потенциал зарегистрироваться. 오토 소비자가 없이 직급을 간 사람들은 모래 위에 집을 지은 사람들처럼 다 무너져요. Все те, кто построили свой бизнес не на основе автомастеров и автопродаж, это одно и то же замок, построенный на песке, он когда-нибудь сломается. 굉장히 큰 사업이기도 하지만 이 사업이 기초가 단단하게 돼 있지 않으면 오토 소비자 물건을 쓰는 사람이 없으면 정말 그런 조직은 제가 많이 봤습니다. 무너지더라고요. Автомастер или автопотребители – это фундамент, на котором строится ваш замок. Это самое главное и основное, когда вы начинаете ваш бизнес Atomy. 우리 회사는 정직한 회사입니다. Наша компания – справедливая компания. 네, 그래서 여러분들이 차근차근 한 발짝 한 발짝 오토 소비자, 그래서 단단한 바위 위에 집을 짓는 그런 사업을 구축하기를 저는 원하고 있습니다. Я бы действительно хотел, чтобы вы, когда строили ваш бизнес Atomy, чтобы вы тоже начинали с фундамента автомастеров и автопотребителей. 옛날로 말하면 우리 때도 한번 그런 경우 있었는데 회사에서 억지로 아무렇게나 막 그냥 베팅하듯이 가는 그런 조직을 막는 그런 회사의 방침이 있었습니다. И однажды у нас были наши правила, чтобы такого не случалось. У нас были правила, чтобы те, кто прокупаются, как-то остановить это. 직급만 가기 위해서 가는 그런 것은 절대 하지 마시고 오토 소비자를 많이 만들어서 내가 조금 1년 안에 오토 소비자가 많이 만드는 오토 판매사가 되겠다라고 목표를 세우고 천천히 차근차근 가셨으면 좋겠습니다. Я бы хотел сказать, что не надо торопиться, шаг за шагом. Для этого понадобятся года, но все равно с маленькими шажками, но точными. И так начинайте ваш бизнес. 네네. 빌딩을 지을 때 3층, 4층, 5층부터 짓는 사람은 없잖아요. 지하부터 탄탄하게 짓고 1층, 2층, 3층을 올라가는 것입니다. Нет ни одного здания в мире, которое строится с 3-го или 4-го этажа. Все начинается с фундамента, с парковки, с парковочного этажа, и так наверх мы поднимаемся. 그 오토 소비자가 지하를 만드는 것이라고 저는 생각합니다. И подвал или фундамент, на котором держится все здание, это и есть автомастера и автопродажи. 네. 감사합니다. Спасибо. 여러분들이 이렇게 호응을 잘해주시니까 제가 신이 났어요. 신이. Так как у вас действительно бурные эмоции и реакции, я действительно рада сегодня стоять на этой сцене. 제가 말하는 거 다 이해가 되시는 거죠? Я надеюсь, всем все понятно на сегодняшний день. 네, 감사합니다. Спасибо. 저는 여기 이 무대에, 이 장소에 저의 파트너가 한 명도 없어요. На сегодняшнем мероприятии у меня нет ни одного партнера здесь. 그런데 제가 지금 열심을 다해서, 힘을 다해서 여러분들에게 이렇게 설명을 하는 것은 스폰서라서 얘기하는 게 아니고
이 회사가 정말 다 잘 되고 정직하게 해서 탄탄한 회사가 되기를 원하고 세월이 가서 여러분들 다 성공자가 되기를 원해서 제가 이렇게 말씀을 드리는 것입니다. Несмотря на то, что у меня тут нет ни одного моего партнера, но я все равно тут на сцене и читаю лекцию, и говорю о полезных вещах о нашей компании, потому что я действительно люблю нашу компанию и хочу, чтобы эта компания развивалась и улучшалась. 네, 감사합니다. Спасибо. 제가 처음 이 일을 시작할 당시에 센터에서 저는 사원을 몰라서 사원도 지금 영혼을 소중히 여기며라는 게 있잖아. 영혼, 사람을 소중히 여기며라는 게 있지만 저는 그때 당시 그걸 몰랐었습니다. У нас в нашей компании есть девиз «Заботиться о душе, следовать о вере». Если честно, я его не так хорошо помню, но у нас есть такой девиз. 그래서 어떻게 했냐고요? 3년 안에 5천만 원을 외치는 걸 구호로 삼아서 그걸 아침 조회를 시작했습니다. И, как я до этого говорил, у меня был мой собственный девиз, мой собственный слоган. За 3 года $50 000. 저같이 아무것도 모르는 아줌마 스타일, 이렇게 15가지 직업을 해봤지만 하나도 성공한 적이 없는 이런 아줌마도 성공할 수 있는 이 회사, 저의 하나의 어쩌면 저의 구호 덕분인지도 모르겠습니다. И знаете, я скажу так, что для меня, кто ведет бизнес как тетя и имела 15 профессий, но нигде не добилась успеха, такой слоган действительно мне помогал. 네, 제가 오늘 한번 시도를 해보려고 하는 게 있어요. Есть одна вещь, которую я бы хотела со всеми с вами сегодня попробовать. 네, 퍼포먼스를 할 건데 여러분들 다 한번 일어나서 우리가 마음으로 3년 안에 5천만 원을 한번 3번 외쳐도 될까요? Это будет маленький перформанс. Хотел попросить вас всех встать с вашего места. 하고 싶으세요? И вместе со мной сказать за 3 года $50 000 3 раза. Давайте один раз это 그럼 모두 다 попробуем. 한번 일어나 주시겠습니까? Давайте все встанем. 두 주먹을 불끈 쥐세요. 두 주먹을 Сначала возьмите себя в кулачки. 두 주먹, 양쪽 오바 주먹을 그거니까. 주고 이 배에 힘을 주고 А потом напрягли живот. 구호 시작하면 3년 안에 5천만 원을 3번 외치는 거예요. И когда я скажу старт, мы все вместе говорим за 우리 3 года 다 $50 000. 멋진 다 리더들이기 때문에 다 가능할 것이라고 봅니다. Так как вы все красивые как модели, и вы сплоченная большая команда, я уверен, что мы с одного раза это сделаем. 한번 해볼까요? Давайте один раз попробуем. 네, 구호 준비하면 Раз, два, три. За 3. 가자. Еще раз. 네. И последний раз. 3년 안에 5천. 네, 감사합니다. Спасибо большое. 네, 이렇게 배에 힘을 잔뜩 주고 정말 열정적으로 사업하는 여러분이 되셔서 우리 다 거기 5천만 원을 받는 그곳에 다 만났으면 좋겠습니다. 제가 여기가 시계가 없어가지고 몇 분을 했는지 제가 알지를 못해요. 그래서 지금 끝내려고 하는데 괜찮으신지 모르겠어요. И вот как сегодня мы все вместе сделали, взялись за кулачки, напрягли живот, и мы все вместе, как одна команда, сказали этот девиз. За 3 года $50 000. И я надеюсь, что это действительно вам тоже в вашей дальнейшей жизни Atomy поможет. Сегодня у меня нет таймера, я даже не знаю, сколько сегодня выступал на лекции. Если я закончу на этом, вы не против? 자, 감사합니다. Спасибо большое. 네, 감사합니다. 나중에 정상에서 더 만나기를 바라겠습니다. Еще раз увидимся на самой вершине успеха все вместе.